Красный, зеленый, желтый и голубой. Шлифовальный станок за счет необычной подсветки, словно кадр из фантастического фильма. Новый голландский в цехе 16 начали монтировать 1 августа. На прошлой неделе на объект прибыл технический директор фирмы Таймсайверс Пит Куман. Он протестировал новое оборудование и провел обучение сотрудников прокатного комплекса. Наша фирма уже 15 лет плодотворно сотрудничает с СМПО. Я лично неоднократно бывал на вашем предприятии. Представляя данный станок, мы хотим продемонстрировать в СМПО наши новые технологии. Вместе с операторами, электриками и механиками 16-го новый станок изучали и технологи в СМПО. Анализировали программное обеспечение и производительность, чтобы в дальнейшем отработать на нем технологию шлифования плит. Предыдущие версии станка были оснащены одной шлифовальной станцией. У нового их две, а это значит, что процесс шлифования будет происходить быстрее. Также в новом станке иная система фильтрации. Через месяц голландские специалисты планируют вновь вернуться в прокатный. Им нужно проверить работу данного станка, ответить на вопросы операторов, если таковые возникнут, но главное – они будут сопровождать еще одну машину фирмы Таймсайверс, на этот раз для сплошной абразивной зачистки плит.